И на площадку у нас вышла Анна Симак, Москва, с дюшер номер 42, упражнение с обручем. поддерживает зал москвичку, аплодирует ей. И она, в свою очередь, видимо, стараясь не расстроить своих болельщиков, выполняет, выделывает все и до конца. Немного не получился прыжок у Анны. Поворот скрутила, но не было формы четкой. И смазала ФУТ. В отличие от ее конкуренток, в обручной локте держится и никуда не ускользает.